Кстати, мама, я хочу сказать, а как так я смог уже одной рукой открыть? У нас воду подключили, воду. Мама, тут видно. Поле видно, дома видно. Ты где у меня ребенок? Всем привет, с вами канал Артмани. Где ребенок? А вон он. Я хочу сказать, если сюда спуститься, то можно вот туда вот укатиться. Да. Поле, красота. Горячая. Патрик, дай колбасой без меня как-нибудь. Жарко? Жарко. Нам надо шалфей собрать где-нибудь. Шалфей где-нибудь надо собрать. Мне. Зря делается. Надо было другие одеть. О, как пшеница как подросла, обалдеть. Мам, не трогай. Мам, нельзя трогать. Нельзя. Тут из нее хлеб делают. Успокойся. Целое поле. Интересно, с такого поля сколько муки получается? Наверное, много. А, смотри, я сорвала дуба. Помощь, смотри. Потом земля, она не ровная. А, сначала ничего не было, она ездила сначала машину, вот и все. Вот и все. Кто меня там держит, Дима? Она пахнет. Она пахнет, слушай. Еще зелененькая, но зеленушечка. Она пахнет. Вкусно очень. Идем нюхать. Мать, как свой. Чувствуешь? Да. Не сильно ее не надо, тут все на щеколь. Летала. Красивое поле. Наслаждение полем. Так и назовем ролик. Шалфея увидела я. Ура! Какая красота! Боже, какое блаженство! Красота! Вот тут бы я стала жить. Вон там шалфей в кустиках увидела. Секатор с собой взяла. Мам, хорошо видно! Да? Что, фотография хорошая получится? Да. Ну хорошо. Надо тебе тоже камеру покупать, да? Не ступлю я тут. Да, он едет. Такой огромный. Комбайн. Большой. Вот таким комбайн собирают. Пшеницу. Большой какой. Огромный, массивный.
Вот с какой пылью. Бедная пшеничка вся в пыли потом. Со свистом аж. Аж свистит. Аж свистит он там. А там что у нас? Город. А, нет, не город, там деревня у нас. Деревня. Таким свистом. Сейчас он будет там вот за горку поехал. Где-то собирать будет. Наверное, еще ранее пшеница где-то есть. Там какие места красивые тут. Хотела открыть, не получается. Пойти сигарету посмотреть, есть или нет. Вот, я хочу. Какую сигарету, Дим? Ее нет. Я сейчас выпарю. Я смотрела шланг, куда ведет. Вот, я смотрю вот так. Я смотрю, иду. А как просто туда идет. Да что ж ты там везде появляешься-то, господи.